Друзі, гості, підписники каналу, всіх вітаю! Сьогодні у нас 9 червня, місто Кривий Ріг, Дніпропетровщина. Значит, на градуснику у нас уже в тіні, плюс 33 градуса. Так уже, наверное, на цілу неділю держит така температура. Обещали, вчера дольше должен бути, так його і не було, пронесло десь мимо. В общем, засуха у нас повна, Вчора ходив дивився на буркун. Такі здоровенні плантації, починає зацвітати білий, жовтий уже якби давно цвітає, а білий тільки начал зацвітати. сказать вам честно, я сколько проходил, я ни одной пчелы не бачу. Я просто в шоке. То есть, ну, ничего не выделяет, пчела туда даже и не тыкается на той буркун. Хотя он, как медонос, очень хороший. Ну, бачите, надо влага, чтобы была влага, температурный режим какой-то. И тогда он будет выделять. Значит, что нам надо? Нам надо еще три недели примерно продержаться до цветения соняху. Я допустим сегодня буду раздавать такие рамочки запаса. Багато у пчеловодах возникало вопросів, особливо в начинающих, що делать з цими рамками, в яких уже, ну, прошлогодними рамками, в яких мед сів, оттуда его не достать, що с ним делать і тому подобное. Ну, в общем, настало таке час, що такие рамочки тепер треба відкривати, вскрывать крышечки і ставити пчелам. щоб пчела якось продержалися, щоб матки не начали, щоб у маток не почала падати яйцекладкість. удержать семьи, так сказать, в рабочем состоянии, чтобы она массу не теряла свою, так, потому что, как начнут проседать семьи, пчелам будет очень тяжело потом нагнать пчелу, чтобы что-то взять на главном взятке. Но в основных семьях я так продавлялся, что у меня, в принципе, это по кормам хватает. В каждой семье по 2 рамки такие килограмма по 4, наверное, по 3,5, это как минимум есть. Ну, в некоторых, конечно, меньше. Туда мы уже и будем доставлять. Я, в принципе, такие семьи отмечал. Ну а сегодня вообще хотел бы покормить свой детский садик, сейчас вам покажу. Значит, друзья, вот у, у меня детский садик, сильно не критикуйте за траву, знаю, что надо покосить, но не хватает времени, не успеваю, может даже сегодня вечером и покосил. ну ладно. Значит, что, цей детский садик у меня выполняет роль облетника, он как, ну, клеусы, можно так сказать, работают у меня, не то, что там отводки нагоняю, не подсилюю. нет, тут облетаются у меня молодые маточки. Чем еще хорошие такие облетники для маток? Я считаю, это один из лучших вариантов, чем даже нуклеус, то есть миники эти нуклеусы. У меня тоже они есть, если видно, вам тоже вот там стоять в долине. В общем, есть у меня мини-нуклеусы. Маточка начинает сеять, она показывает весь свой потенциал, на что она способна, как она засевая рамочки. Можно проконтролировать качество и плотность засева. Ну, сейчас, друзья, будем давать медок и откроем пару штук, достану, покажу как молодые маточки работают есть разные линии у меня, есть и карника есть и бакфаст, в этом сезоне конечно пробую бакфаст не знаю, как пиден и пидевен, но будем пробовать все, друзья, погнали Итак, друзья, вот все. Один облетничек такой. Значит, тут стоит одна рамка и заставна. Тут молодая маточка, уже облетана. Уже помечена. Вот все, маточка, бачьте. Засев уже есть, личинка уже есть. Я и недавно личинка с двух сторон ну, еще не начали печатать, но уже вот-вот начнут печатать. Буду раздавать такие рамки в такие семьи. Значит, мало медочка вот такая, как бачите, начинаю уже моли быть, то есть надо срочно отдавать такие рамки. Я их предварительно повскрывал. Такую рамочку поставлю, ну скажем так, в гнездо непосредственно. Подапрям заставной, чтобы маточки было доработать. И одну рамку сейчас полномедную буду ставить за заставной. Вот такая рамочка, бачите. Ну тут килограмма, ну до 4, наверное, 3,5 килограмма точно есть меда. Всю рамку ставим за заставной. Все, закрываем и идем до следующей семьи. Друзья, хочу еще вам показать работу одной молодой маточки. Вот такой у нее расплод. Сейчас достанем еще одну рамку, покажу. Ну вот так. В обратную сторону. Ну что тут сказать? Тут, по-моему, не могу что тут и казать. И третья рамочка такая. Тут уже маточка будет отбираться через пару дней. И будет отдаваться новенько. Будет отдаваться маточник. Поставлю ему такую сушнинку. Так как маточка работает хорошо, думаю, засияному такую сушнинку отстроенную. Ну и сейчас домой рамочку с медом. Вот такие, друзья, рамки, мачта. Полно медники. Все, и закрыл. В общем, что, друзья, не буду я затягивать видео. Я буду продолжать сейчас раздачу таких рамок кормовых. Применение мы им нашли, скажем так. Значит, и пчелки голодать не будут, и протянутся время беззяточное до уже цветения подсолнуха. Если, конечно, было бы дожди, было бы нас веселее. Может, что-то бы и буркун выделял. Ну, а так я же скажу по нолям абсолютно. Веса в минус каждый день падает. Так что, друзья, якось так. До новых видео. Всем пока!